Всем привет! Решил записать видео Peugeot 307. Если у вас передачи перестали переключаться, задняя или первого, или там какая-нибудь из них, то проблемы с тросом кулисы. Так, чтобы, чтобы подлезть и увидеть, что там, надо снять много чего. То есть, снимаем сначала аккумулятор, потом вот эту планку, которая здесь стоит на два болта, крепление аккумулятора, которые стоят здесь, откручивается отсюда пару болтов и надо по-любому снимать защиту и здесь два болта. Короче, когда это все разобрали, вот трубопровод с воздушного фильтра. Короче, мы увидим вот такую ситуацию. В нашем случае а, снимаем вот этот грузик, болт на 13 откручиваем. И только тогда мы можем увидеть то, что у нас сломалось. Вот трос. И он должен стоять. Сейчас покажу. Вот здесь видите, яблоко, резинка сгнила или слетела, порвалась и вот выскочила. Чтобы освободить этот трос, нужно снять с ямы стопор. Вот он. Поддеваете и сам трос поднимается вверх. Вообще комплект этих тросов Стоит дорого, если я не ошибаюсь, там 200 или 300 белорусских рублей. Что я хочу сделать? Обрезать и прикрутить э, совершенно другой механизм переключения. Короче, посмотрите, что я сейчас придумаю и как я выйду из этой ситуации. Так, не забывайте бороться с коррозией. Увидели очаги. Помазали отработка, пушечное сало, мовиль. Если будет где коррозия, она будет впитывать и дальше уже не будет ржаветь. Так, вот шарнир, который продается отдельно. Его можно достать, он будет жесткий. И плюс еще стопорное колечко. Не колечко, а скобу такое можно вставить. Даже если лет через 10 это шарик износится. Фиксатор не даст шарику выскочить. Так. Шарик стоит. Сейчас покажу вам. Ну вот, смотрите, стоял он вот здесь. Раз, два, и здесь. Здесь болгаркой подрезал и здесь. И э, немножко стукнул и выбилось этот шарик. Так, хочу сразу предупредить, что вы аккуратно обращались с болгаркой, потому что саму эту скобу я снять не смог. Пришлось резать болгаркой. Места очень мало. Заранее подготовьтесь, а потом только болгарку включайте, чтобы пальцы руки не подрезать. Вот так. Избавился от старого шарика на тросики обрежу, тоже отмерю заранее и поставлю вот этот ремкомплект. Вот результат работы. Покрасил грунтовкой, чтобы было видно. Так. Все двигается, не заедает. Так что вот так. Берите на заметку. Все, всем удачи. Пока.